Так, если у меня зарплата 50 тысяч в месяц, умножить на 12, получается, у меня в конце года должно быть 600 тысяч. А где мои деньги? Что-то какая-то хуйня получается. Так, она сказала, что не обиделась, но ходит с недовольным ебальником. Теперь она обиделась или не обиделась? Мне что сделать? Подрочить или до вечера подождать?